Всем привет! Сегодня поговорим об известном и раскрученном историческом событии, как татаро-монгольская ига и Куликовская битва. По моей версии, это событие есть склейка из разных событий, произошедших в разные исторические периоды. Состоит оно из 3 событий. Первое – ига. Второе – нашествие татар. Третье – битвы на слиянии 2 рек. Татаро-монгольская ига – это калька с хазарского ига. Вот цитата из повести временных лет. «Имаху дань в Варязе из-за моря на чуди и на словениях, на мере и на всех кривечах, а казари имаху на полянях и на северях, и на вятичах, имаху побели и виверице от дыма». Кто не понял, дань состояла из шкурок белок с дома. Нашествие татар – это переселение народов с северо-востока. Давайте вспомним айнов. Кстати, вы знали, что русские официально издавна жили на Дальнем Востоке? В 19 веке остались в живых только айны на японских островах. Фото из учебника я выложу в Телеграм. Вот так нашествие описывается в старых учебниках. Татарами раньше называли язычников. В 1223 году русские князья имели дело с татарским войском. Теперь, кроме войска, двигались страшными массами женщины, дети, старцы. Это новое нашествие было великим переселением народов. А что же такое Куликовская битва? Тут даже не знаю, с какой стороны подойти. Тут, я думаю, еще и дело в том, что это событие описывали с разных сторон по-разному. Вот эти разрозненные события или факты. Первое событие – поход Филиппа II Македонского на Скифию. Скифия – античное название Москвы. Во время этого похода Филипп Македонский хитростью победил скифов и разбил их 20-тысячное войско. Второй факт – амазонки, у которых предательством побили мужей. Кто побил мужей у амазонок и что это было за предательство, я не находил информацию. Амазонки были современниками сына Филиппа Македонского, Александра Македонского. Третий факт. Описание Куликовской битвы в старом учебнике. Нас интересует описание Мамая. О Мамае говорится, что он елен с родом, верою идоложрец, иконоборец злый, христианский ненавистник и укоритель. Эллинами раньше называли греков. Эллины – самоназвание древних греков. Изначально так называли племя родом из Фессалии, но общим названием для всех греков название стало лишь в эпоху классической греческой цивилизации, в первом тысячелетии до нашей эры. Давайте теперь соберем пазл вместе. Для чего обратимся к трудам Фоменко и Носовского по их исследованиям вопроса Куликовской битвы. Они считают, и я с ними соглашусь, что битва была в Москве. Кулишки – историческое название района Москвы. Дон – это Москва-река, Непрядва – река Яуза. Помните, что Мамая почему-то называли эллином? Я знаю одного эллина, который ходил войной на Скифию Москву. Это Филипп II Македонский. Конечно, можно возразить, что Филипп II вовсе не эллин, а он родом из Македонии. Но ввиду того, что это событие описывалось русскими летописцами и много раз переписывалось, вполне возможно, македонца Филиппа II сделали эллином. Хотя вот немного официоза. Со временем, в первом веке нашей эры, слово «эллин» стало обозначать не только греков по национальности, но и представителей всего Средиземноморья, носителей греческой культуры и языка. Выстраиваю версию далее. Филипп II идет войной на Скифию Москву. С помощью хитрости разбивает всю скифскую армию, то есть убивает мужчин, после чего остается много женщин-вдов или по-другому амазонок. А муженка – отрицание. Муж – это муж, женщина, у которой нет мужа. Вспомним фрагмент. Егда же предательством побили у них мужей, тогда, облегшися оная во оружие их, наступили сердцем мужественным на неприятелей и учинили достойное отмщение за смерть своих супружников. Что это была за месть, кому мстили амазонки, не уточняется. Однако есть продолжение истории похода Филиппа II Македонского. Во время возвращения из Скифии в Македонию союзники скифов, фракийцы-трибалы, напали на армию Филиппа II, отбили часть трофеев
Сам царь Филипп едва избежал плена. Однако со стороны российских летописей было по-другому. Основная битва, силы русских на исходе, и в решающий момент в бой вступает засадной полк. Благодаря неожиданной атаке Элен-Мамай отступает. Однако давайте предположим, что дело было так. Элен Филипп II, он же Мамай, разбивает скифское войско и убивает царя скифов Атея, а засадной полк – это союзники скифов фракийцы-трибалы. Официально атака фракийцев-трибалов обратила Филиппа II Македонского в бегство. Также официально атака засадного полка обратила Элена Мамая в бегство. Цитата. «Сам Мамай бежал и на пути призывал богов своих – Перуна, Мокоша и еще других богов неизвестных». Давайте узнаем, была ли у фракийцев конница. Да, армия фракийцев-трибалов включала конницу. Из сведений о битве трибалов с македонцами известно, что боевой порядок фракийцев состоял из нескольких рядов. Первый включал самых слабых воинов, второй – самых сильных, а третий состоял из конницы. Также от себя хочу добавить, что, возможно, нападение фракийцев было не на самом Куликовом поле, а позже, но в летописях два разрозненных события объединили в одно. Еще интересно, что у фракийцев было небольшое войско, а победили они войско Филиппа Македонского, заманив его в засаду. Вспомним, как назывался полк, который в решающий момент победил официальных татаро-монголов. Правильно, засадный. Также вспомним, что численность засадного полка была не так велика по сравнению с основным войском. В сухом остатке история нападения Филиппа II на Скифию, Москву и история нападения Элена Мамая практически идентична. Филипп II победил, но потом был разбит и бежал. Мамай почти победил, но потом был разбит и бежал. Могилы героев Куликовской битвы, Пересвета и Осляби, находились до недавнего времени в Старом Симоновом монастыре. Как тела попали в Москву за 400 километров от официального места битвы? Сейчас надгробия перенесли на улицу, а имена сняли. Во время раскопок в монастыре находят огромное количество человеческих костей. Чьи эти кости официально не сообщается. Давайте посмотрим на Ярославскую икону, на которой изображена Куликовская битва. Внимательно посмотрим на воинов. Римские тоги, нетипичные для Руси шлемы. Чье это войско изображено? Европейское или воины у нас раньше были такие? Давайте теперь узнаем про амазонок, чтобы более точно понять картину тех лет. О амазонах женского полуславных воинах славянских ко светлости славы рода славянского прилагается храбрость жен сего народа, а вяща амазон, которые были жены сарматов-славян, жилища их быша при реке Волге между Меланклены и Сирбы, и же были славяне. Некоторые писатели сказуют, что оные были жены Гофом и в купности с мужьями своими бивалися в платье и мужеском противу Аврелиана Цесаря. Но или гофяныне, или сарматяныне были всегда от народа славянского. Егда же предательством побили у них мужей, тогда, облегшися оные во оружие их, наступили сердцем мужественным на неприятелей и учинили достойное отмщение за смерть своих супружников. Бывшие же храбрые во оружии подвигнули рать в Азию под правительством Марпезии, их царицы, которая за свои победы должна уравнена быть или выше почтитеся с первыми воеводами и кесарями бывшими. Понеже прииде со оружием своим победительным, даже до горы Кавказа, иде же Николика время прибывши, подаде веществотворцам, еже нарицате Марпезию каменную стремниною оного места. Того ради амазоняны обошли пошем всю Асию меньшую, под иго взяли Армению, Галатию, Сирию, Киликию, Персиду со иными многими областьми осийскими, иди же утверждающие свое обитательство, построили многие грады, каланчи и крепости крепчайшие, между прочих превосходительных дел их. Состроили 2 града славных, Смирну и Ефес, в честь богини Дианы, то есть Артемиды, которую оные в великом почтении имели яко богиню-защитницу своих звероловительств и ратеи. Восставили оный славным храм во Ефес. Оный храм причтен был между 7 чудес на свете,
Его же потом сжег некто Эрострат, желая сотворить и вечную память своему имени тем зажжением. Цари же греческие, устрашившиеся силы амазонские, послали противу их Ираклия, славнейшего воеводу оных времен. Потом же пришли амазоняне в помощь троянам против греков под правительством Пантазилеи и пребывали твердо в державстве своем даже до времен Александра Великого. Его же непобедимая сила, егда через славу дошла в слухи Калистры или минуте царицы амазонские, двигнулась она с войском 300 тысяч баб, желала получить и семя от всего великого Ираа. Путешествовала 30 дней и, пришедши к Александру, прибыла 4 на 10 дней в объятиях всего государя и единоначальника мира, и, познавши, яко уже зачала во чреве, возвратилась паки во свое царство, которое последнее скоро упало и погасло купно со именем Амазонским. Давайте зачитаю часть из статьи академика РАН и помощника президента Сергея Глазьева. Статья была опубликована в военно-промышленном курьере под названием «Духовность. Категория экономическая». Следует признать, что существующие исторические мифы явно принижают роль русского народа в истории человечества, чего стоит только нелепая варяжская теория происхождения русской государственности, сочиненная немецкими псевдоисториками, не знавшими даже русского языка. Совершенно очевидно, что целью этой идеологической диверсии XVIII века было создание комплекса неполноценности и западного превосходства в русском общественном сознании. Она дополнялась кампанией по тотальному уничтожению древнерусских летописей и памятников культуры, которое было завершено сожжением Москвы в 1812 году. В последующем, с подачи уже французских псевдоисториков, был запущен абсурдный по своему названию миф о татаро-монгольском иге, сочиненный в конце того же XVIII века польским иезуитом. Смысл этой идеологической диверсии, подхваченной советской историографией, заключался в создании рабского образа русского народа, привыкшего к угнетению и деспотии, от которых его якобы освободили большевики. С такой исторической мифологией трудно претендовать на идейное лидерство в мире, которое, тем не менее, Россия демонстрировала в течение 2 последних столетий. История имеет свою логику, которая исключает завоевание высокоразвитых государств полудикими племенами. Менее развитое общество не может поглотить более развитое. Наоборот, более развитая социальная организация, обладающая передовыми технологиями, всегда захватывает и подчиняет себе менее развитую. Верить в варяжскую теорию или татаро-монгольское иго – это все равно, что надеяться на победу индейцев в борьбе с конкистадорами и колониями европейских государств.